Настрой у всей команды очень хороший, боевой. Мы все едем, мы хотим показать свою самую лучшую игру. Мы готовились к этому, несмотря на жару в зале, на все препятствия, которые были, там микротравмы, все. У нас очень хорошая атмосфера в команде, и надеюсь, мы покажем хороший баскетбол. Ну, команда э, Румынии очень сильная, мобильная, быстрая физически хорошо подготовленная, есть лидеры, они с нами в этот день не играли, но мы готовы, мы, то, мы готовы, мы разбираем полностью наших соперников, будем выходить и максимально играть свою игру, максимально играть в защите, в нападении, будем стараться победить очень сложно заменить высоких маленькими игроками но у нас тренера продумали свою тактику и мы будем ее следовать как хочется хорошо сыграть пройти дальше из группы это целью всей команды хорошо выступить хорошо представить сборную украины и главное чтобы без травм все было. Есть символика Украины, да, там желто-голубые цвета. Девочки, естественно, там красят ногти. Волосы мы не красим в этот цвет, но как бы пытаемся быть соответствовать своей стране. Это все же женский чемпионат, там еще смотрят на красоту. Макияж. Думаю, украинки самые красивые будут. Конечно, наносим макияж. Не плывет. Водостойкий макияж. И будем самыми красивыми. Не только в игре.